финала, живой, но мертв внутри, а сердце бешено стучит. Один из нас, ты посмотри. Веселая жизнь была, но превратится скоро в сущий ад. Идем со мной, увидишь, что мы твой смертельный яд. Я всех живей на целый век. Ты создатель, предатель. Эй, но нам нужны лекарства не найти. Теперь скорее сделай нам машину и